Костерок шает, так сказать. Папа. Да, видно. Снимай иголку. Смотри, сейчас уронишь его туда. Это Шает костер. Тут фаршик, а по такому буду сделать? бич-пакетик, Встань, Никол. чайник. Я по такому сделаю. Пытаюсь раздуть. Ручки не касайся. Катается. Что ты какой-то не касайся. Смотри, вот так вот. Ну, тут всякое разное. Жракать чуть-чуть. Чай. У нас, пожрать что-то есть. Пожрем. Вот все, пока что.